Приветствую, Смаргион, и вы на канале Таро. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на неделю с 5 по 11 мая. Смотреть будем на круглой колоде. Прогноз на недельку. Овны. Период интересует с 5 по 11. Прогноз на неделю. 5 карт подряд. Настроение, личная жизнь, работа, деньги, здоровье Овна в этот период с 5 по 11. Настроение, личная жизнь, работа, учеба, дела, деньги и здоровье. Так, кубики. Покажите мне, пожалуйста, информацию для Овнов в период с 5 по 11 мая. Овны. Третий дом. Третий дом у нас отвечает за смену окружения. Очень часто меняется окружение по третьему дому. Какие-то люди приходят, уходят, уезжают, приезжают, знакомитесь. Также это могут быть какие-то короткие путешествия в этот период и тема обучения. Чаще, когда учимся мы сами. Не мы учим, а мы учимся. Дальше, значит, знак зодиака Весы, встречи, контакты, общение. И влиять на вас будет Уран. Вот Уран, он тоже про перемены, про то, что что-то в жизни меняется кардинально. Ну вот, возможно, по третьему дому. Это, кстати, еще может быть связано с транспортом. Третий дом еще транспорт. Ну что, поехали, сейчас будем разбираться. Карты нам подскажут. Ваше настроение, как оно, как вы реагируете? Прекрасно, десятка пентаклей. Вы себя чувствуете замечательно, вы уверены в завтрашнем дне, вы очень спокойны, вы стабильны, эмоционально стабильны, потому что Земля, пентакль это стихия Земля, а десятка это много. Много Земли, она дает такую устойчивость. Ну, сейчас, секунду, что-то у вас тут... Ага, нет, вот теперь и светло, и резко. Так, значит, прекрасно, конечно, не ваша, да, вот не ваша стихия, вы у нас огонь, а это земля, противоположна даже где-то вам стихия. То есть вы как бы с одной стороны будете чувствовать, что вы на себя не похожи, да, вот не свои энергии, но они такие очень, очень уравновешенные. Так что здесь как бы настроение у вас причудеснейшее, можно сказать, по этой карте. Это, кстати, еще может быть связано с недвижимостью, с деньгами. Да, вот это ощущение может приходить через какие-то крупные поступления финансовые и так далее. Ну, смотрим по сферам. Личная жизнь. Да, рыцарь кубков. Рыцарь кубков всегда показывает очень такие милые отношения, романтические, любовь, взаимность, конфетно-букетный период. Поэтому однозначно, если вы один или одна, то это знакомство может быть, какие-то приятные слова, комплименты. Если вы в парах, то это может быть даже какое-то предложение от любимого человека, там, давай вместе куда-то поедем. Может быть, там вам первый раз признаются в любви, может быть, там сделают предложение руки и сердца даже по рыцарю кубков. То есть это когда человек мне признается в своих чувствах. Так что тут, видите, все хорошо. Если вы были поруганы, то здесь вот как раз, возможно, ваш любимый человек пойдет на примирение, скажет, давай мириться. Поэтому тут как бы в личной жизни все хорошо. Какие-то приятные поездки могут быть совместные. Так что тут вот прекрасно. Смотрим работу. Ага, колесница. Все-таки дорога по работе, видите, выпадает. То есть вот этот третий дом, он показывает поездки. Помните, я говорила, поездки, движения, перемещения. И колесница выпала на работу. Поэтому это может быть какая-то командировочка. Дорога, командировка, поездка. Это могут быть, если мы не привязываемся к работе, какие-то перемены на работе по Урану в лучшую сторону. Например, там повышение у вас может быть, вам могут предложить новую должность. У вас идет развитие, рост. Может быть, это не повышение, а просто там, не знаю, больше на вас накладывают какой-то ответственности, обязательств на работе. То есть тут как бы у вас появляется какая-то важная миссия, скажем так. Ну, конечно, не исключаем командировки. Это тоже мы исключить с вами не можем. Ну, в целом, карта успеха. Она говорит о том, что что бы ни происходило, у вас все будет, для вас все будет заканчиваться с хорошим результатом на работе. На работе вас ждет успех вот так. И быстрое движение вперед. Смотрим дальше. Деньги. Ой, не сказала, если вы ищете работу, ну, конечно, это да. Конечно, это... Возможно, кстати, вы найдете работу далеко от дома. Может быть, даже в другом городе. Колесница.
может показывать. Смотрим деньги. Да, деньги тоже. Девятка пентаклей – это карта накоплений. Вот здесь действительно на этой неделе может быть поступление какой-то такой достаточно крупной суммы денег. Не знаю откуда. То ли это успехи на работе, то ли, может быть, вам там какой-то долг вернут, может быть, какая-то компенсация за что-то. Но здесь прям вот какая-то такая, может быть, единоразовая выплата. И видите, десятка пентаклей тоже, вот именно вот эти деньги, они дают вот это ощущение того, что да, вот я чувствую себя более спокойно, более уверенно, я не переживаю за завтрашний день. Это вот как раз, скорее всего, будет связано с вот этим прибавлением, потому что это карта прибавления. Прибавление, в данном случае прибавление денег. Может быть, это выплаты, там, не знаю, по детям какие-то, как вариант. Ну, в целом, карта очень хорошая. Ну и смотрим здоровье. Карта сила. Ну, сила однозначно показывает всегда, что у человека очень-очень много энергии. Что это было? Звук какой-то непонятный. Очень много энергии, сил, мощи такой вот прям внутренней. Знаете, вот как раз вы эту мощь направляете на работу, вы очень активны в этой сфере, на личную жизнь. Поэтому, в принципе, было бы неплохо спортом заняться. Допустим, если у вас работа недостаточно активная, а более такой пассивный, да, вы ведете там образ жизни на работе, не знаю, там на кресле сидите целый день, то, конечно, тут однозначно нужно добавить спорт. Спорт, ходьбу, физкультуру, танцы, что угодно. Не любите спорт, можно просто танцевать. Там, не знаю, по полчаса в день себе включать музыку и танцевать. Есть такая также практика, тряска называется, можете в интернете посмотреть, тоже она очень хорошо помогает, она снимает и напряжение, и помогает именно телу быть в тонусе, так что как минимум тряска это тогда нужна, она помогает энергии выходить из организма лишней. Ну, в принципе, эта карта говорит о том, что у вас много сил, энергии, здоровья. Если вы болеете или вдруг заболеете, то эта карта может показывать быстрое восстановление. По этой карте, кстати, очень легко избавляться от вредных привычек. У вас есть, вот знаете, такая сила характера на этой неделе, когда вот я себе сказал не буду, все, и вот прям не буду. Так что, если есть вредные привычки, попробуйте от них отказаться. Ну, вы видите, ну, красота же, понимаете, вот говорят, плохие прогнозы, ну, бывают же хорошие прогнозы, вот прям, ну, не к чему придраться, понимаете, и личная жизнь, любовь, и на работе успехи, и деньги какие-то идут, и здоровье есть, так что красота, ну, и, соответственно, конечно, это все приводит к хорошему настроению. Совет не читаю, потому что в нем нет необходимости, эта неделя для вас очень-очень замечательная, Луны. Благодарю за внимание. Кстати, вот по Урану, да, перемены не сказала. Где могут быть перемены? Однозначно на работе. И однозначно это перемены в лучшую сторону. Так что ожидайте. Благодарю за внимание. Жду вас на своих новых видео.